Bueno, pues buenas tardes. Добрый вечер. Aquí estamos de nuevo. Ну, мы опять здесь собрались. Bueno, vamos a hacer un poquitín de repaso, poca cosa, porque si no, no avanzamos demasiado. И, вы знаете, мы сейчас немного пробежимся по предыдущему уроку, да, для того, чтобы нам продвинуться. Bueno, hasta ahora habíamos hablado de dos experiencias, И мы, да, пока до этого момента мы говорили о двух опытах. ¿sí? Да? Aquí, en el cuadro, aquí tenemos uno de los 7 versículos que nosotros hablamos cuando empezamos a hablar de las dos diferencias. Да? Здесь эти стихи, здесь один из стихов, из 7 стихов, которые мы говорили, что есть разница между, который отмечает разницу между этими двумя крещениями. Vale. En este cuadro lo que vemos es un nuevo nacimiento. Хорошо. На этой таблице мы видим новое рождение. ¿Sí? Esto fue un versículo que Pablo le dijo a los corintios. Это был именно тот стих, который Павел говорил коринфянам. Él le dijo, todos. И он сказал, что все мы... Él está hablando de una iglesia. Он говорит церкви, обращаясь к церкви. ¿Sí? Y le dice, todos. И он им говорит, все мы fuimos были bautizados крещены por un solo espíritu одним духом para construir un solo cuerpo. для того, чтобы нам создать одно тело. ¿Sí? Да? Entonces, todos Тогда все, los que están en Cristo, все, которые во Христе, ¿sí? да, Han tenido esta experiencia. они все имели этот опыт. Ahora, en una iglesia hay personas que no han tenido ni esta experiencia. Теперь в церкви есть и такие люди, у которых даже нет и этого опыта. ¿Sí? Да? Pero nosotros que estamos aquí, estamos hablando de una experiencia que Pablo le está diciendo. Но мы, которые здесь находимся, да, мы говорим о том опыте, о котором говорит Павел. Le está diciendo a una iglesia. Он обращается к церкви. Le está diciendo a los que él está hablando, diciendo todos. И он к тем, к кому он обращается, он говорит, все мы. Todos fuimos bautizados por un solo espíritu. Все мы были крещены одним духом. Para для ser un solo cuerpo. Для того, чтобы быть одним телом. Ya seamos judíos, gentiles, esclavos, libres. Будь то иудей, еллин, грек, язычник, свободный, раб. A todos se nos dio de beber de un mismo espíritu. Все мы были напоены одним и тем же духом. Vale, aquí decíamos que el autor que hace esta obra es el espíritu. Y el espíritu es el que te bautiza en un cuerpo. И мы говорили о том, что автор в этом крещении, автор этого крещения – это Дух. Он тебя погружает, он тебя крестит, чтобы ты стал частью тела. Entonces, el espíritu Тогда Дух te sumerge, он тебя погружает en un cuerpo. В одно тело. Ese cuerpo es la iglesia de Cristo. И тело есть Церковь Христа. ¿Sí? Entonces, el espíritu Тогда Дух te convence, он тебя убеждает, ¿sí? Да? de pecado. во грехе. El espíritu, Дух, ¿sí? да? te habla, Он тебе говорит, ¿sí? да? y te introduce, И он тебя вводит, te sumerge он тебя погружает en un cuerpo в тело, y tú eres una parte del cuerpo. и ты становишься частью тела. Este era el primer punto, la primera experiencia. Да? Это первый пункт, который рассматривали, первый опыт. Nosotros tenemos otro cuadro. Да? Теперь у нас есть тоже другая таблица. Ты можешь поставить по порядку, идет по порядку, вот это нет, вот это нет, вот это. Aquí estamos hablando de una segunda experiencia. Здесь мы говорим о втором опыте. ¿Sí? Да? Aquí lo que vemos eran 6 versículos. И то, что здесь мы наблюдали, да, то, что видим, это 6 стихов. ¿Sí? Да? Que eran los 6 versículos restantes que la Biblia a nosotros nos habla de un bautismo. Это 6 стихов, о которых нам Библия тоже говорит об одном крещении. En el Espíritu. В Духа. ¿Sí? Estos son 6 versículos. Это 6 стихов. ¿Sí? Que uno nos lo contó Mateo, otro nos lo dijo Lucas, otro nos lo dijo Juan, otro nos lo dijo Marcos.
Один стих написал Матфей, один стих написал Марк, один стих написал Лука и один стих написал Иоанн. Uno en cada evangelio. Каждый евангелист, каждое Евангелие имеет один. ¿Sí? Да? Luego Lucas, Потом еще Лука, que es el que escribe el libro de los Hechos, да, который является автором книги él Деяний, nos dice 2 versículos más que tienen relación con ser bautizados en el Espíritu. он еще 2 стиха добавляет, которые связаны с крещением в Духа. ¿Sí? Да? En uno, lo que Lucas está diciendo en el primero de ellos, Hechos 1:5, está diciendo Lucas es la promesa del Señor que Él prometió está cerca. En pocos días seréis bautizados en el Espíritu Santo. В Деянии 1 глава 5 стих Лука, он говорит о том обетовании, которое дал сам Господь, да, о крещении Духа. И он говорит, что совсем чуть-чуть осталось время, через несколько дней вы будете крещены Духом. Lo que está haciendo Lucas es recordar То есть, другими словами, Лука, он напоминает lo que había sido prometido. то, что было обещано. ¿Sí? Да? Y aquí lo que vemos nosotros es que el que bautiza И то, что мы здесь и видим, что тот, кто крестит, es Jesús. это уже Иисус. Juan el Bautista dijo, el que viene detrás de mí, que es más poderoso que yo, él os bautizará en el Espíritu Santo y fuego. Иоанн Креститель, он, когда проповедовал, он сказал, тот, кто идет за мною, он сильнее меня, и он вас будет крестить Духом Святым. ¿Sí? ¿Da? Esto lo dijeron 4 evangelistas, Об этом сказали 4 евангелиста, ¿sí? Que hicieron referencia a lo que estaba haciendo Juan el Bautista y lo que dijo Juan el Bautista, que el que viene detrás de mí, él os bautizará. которые как раз и говорили, они ссылались на то, чем занимался Иоанн Креститель, то, что он говорил, когда он заявил, что тот, кто сильнее меня, он идет после меня, он вас будет крестить. Entonces aquí el autor del bautismo Тогда здесь уже автор этого крещения, es Jesús. это Иисус. El autor en el bautismo del versículo de 1 de Corintios Автор крещения, которое описывается в первом послании к Коринфянам, era el Espíritu. там Дух. En este caso В этом случае es Jesús el que bautiza. это сам Иисус крестит. ¿Sí? Y ¿Ah? ¿te bautiza en qué? И Он, да, во что тебя крестит? ¿O con qué? Или чем тебя Con el крестит? Espíritu Santo. Духом Святым. En el versículo anterior, В предыдущем стихе, ¿sí? да, Es el Espíritu да, там Дух, el que te bautiza Он тебя крестит en un cuerpo. в тело. Ahora, Теперь, aquí es Jesús здесь Иисус, el que te bautiza, Он тот, кто тебя крестит ¿sí? ¿Da? En el Espíritu. в Духе. Entonces, los Тогда. autores son diferentes. Авторы, очевидно, разные. El ámbito o el propósito es diferente. Цель преследуемая, она тоже отличается. ¿Sí? Да? En la primera experiencia, В первом опыте, la iglesia está llena de personas con la primera experiencia. церковь, вообще церкви переполнены людьми, у которых есть этот первый опыт. La segunda experiencia А второй опыт, no puede pasar si no ha habido la primera experiencia. второй опыт не может произойти, если нет первого опыта. Nadie ha podido tener una segunda experiencia sin un nuevo nacimiento. Никто не мог иметь второй опыт без рождения свыше. Ahora, las personas que han tenido un nuevo nacimiento, la primera experiencia, no es garantía de que han tenido la segunda. Теперь люди, которые родились свыше, которые имели этот первый опыт, это не является гарантией, что у них есть второй опыт. Y eso es lo que vamos a ver nosotros esta tarde. И именно это мы сегодня рассмотрим. Nosotros vamos a ver esta diferencia. Мы рассмотрим вот эту вот разницу. La vamos a ver con ejemplos bíblicos Мы посмотрим по примерам из y Библии, luego seguramente empezaremos lo que es el tercer punto, que es llenuras. и потом, наверное, точно перейдем уже в третий пункт, который называется исполнение. Vale, todos estos versículos Хорошо, все вот эти стихи, era una promesa. это все было обетование. Jesús Иисус, os bautizará. Он вас будет крестить. Vale, vamos a mirar cuándo pasó, cuándo se cumplió la promesa
que los evangelistas dijeron. Хорошо, сейчас мы посмотрим, когда исполнилось это обетование, о котором говорили евангелисты. Capítulo 2 del libro de los Hechos, que por esto lo incluí al final. Да? Вторая глава книги Деяний, которая вот здесь вот в конце написана. Sí, esta es el relato bíblico de cuando se cumplió esta promesa. Да? То есть это уже рассказ самой Библии о том, когда было исполнено вот это вот обетование. Vale, y vamos a mirar cómo se cumplió esta promesa. И мы посмотрим, как вообще исполнилось это обетование. Tenemos que buscar el libro de los Hechos, Надо открыть нам книгу Деяний, el capítulo 2, вторую главу, y vamos a leer desde el versículo 1. и прочтем с первого стиха. Dice así: Так здесь говорится. cuando llegó el día de Pentecostés, При наступлении дня Пятидесятницы estaban todos juntos y unánimes. все они были единодушно Y вместе. de repente vino del cielo un estruendo como de un viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados. И внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. Se desaparecieron lenguas repartidas como de fuego И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, y se asentaron sobre cada uno de ellos. и почили по одному на каждом из них. Y fueron todos llenos del Espíritu Santo И исполнились все Духа Святого, y comenzaron a hablar en otras lenguas, и начали говорить на иных языках, según el Espíritu les daba que hablasen. как Дух давал им вещать. Todos fueron llenos, dice aquí, Здесь написано, что все они исполнились del Espíritu Santo. Духом Святым. ¿Sí? Да? Aquí ha habido una llenura del Espíritu Santo. Здесь произошло вот это вот наполнение, исполнение Святым Духом. Aunque los evangelistas están diciendo bautizará en el Espíritu Santo. Хотя бы евангелисты, описывая это, они используют слово будет крестить вас Духом Vale, tenemos que Святым. entender que en nuestras Biblias pone la palabra lleno, Вы должны понять, что в нашей Библии написано слово «исполнится», pone la palabra bautizo, написано слово «крещение», pone la palabra llenura, написано слово «исполнение», pone la «полнота», palabra recibieron, написано слово «получили», pone la palabra fueron investidos. были облачены, также написано слово. Todas esas palabras Все эти слова, se está refiriendo a una misma cosa, это все, да, ссылается на один и тот же момент, pero con dos experiencias diferentes. но с двумя разными Por опытами. ejemplo, aquí está diciendo llenos, Например, здесь написано, что они исполнились, ¿sí? да, Llenura. да, и вот это вот исполнение. Pero aquí lo que estamos viendo que esta es el cumplimiento de la promesa de lo que estaba prometido. Но то, что мы здесь обозреваем, что это было, да, исполнением обетования, которое было уже обещано. ¿Sí? ¿Ah? Entonces aquí está hablando, se supone, entendemos de la primera llenura, que es la segunda experiencia estando ya en la iglesia. И тогда, предположительно, мы уже под этим подразумеваем и понимаем, что это первое наполнение, но второй опыт, находясь будучи мы уже в церкви. Porque esta experiencia Потому что этот опыт, que nos está diciendo el libro de los Hechos, о котором нам говорит книга Деяний, esta experiencia этот опыт, no puede pasar он не может произойти, si tú no estás ya en Cristo. если ты не во Христе. ¿Entiendes? Понимаешь? O sea, ¿esto pasó dónde? Con hombres Тогда это произошло где? Когда? С людьми, que caminaron con Jesús, которые ходили с Иисусом, que Jesús les dijo, которым Иисус сказал: id por todo el mundo идите по всему y predicad el миру Evangelio и проповедуйте a Евангелие toda criatura. всему творению. ¿Sí? Да? Pero Но esperad la llenura de lo alto. ждите обетования, исполнения свыше. ¿Sí? ¿Ah? Si tú lees Lucas 24:49, ahí Lucas está diciendo, Если ты откроешь Лука 24:49, ты увидишь, что там Лука говорит: no os vayáis de Jerusalén hasta que no seáis investidos de lo alto. не уходите из Иерусалима, пока вы не будете облачены силой свыше. ¿Sí? ¿Ah? Entonces ellos tenían
la великое поручение, тогда им было дано великое поручение, pero necesitaban tener но им нужно было, la capacidad им нужна была способность, de qué? De В чем? predicar, да, способность к тому, чтобы проповедовать, de hablar, говорить, de explicar. объяснять. Y eso tenía que venir И это должно было прийти, cuando Cristo se fue. да, когда должен был уйти Иисус. Eso es lo que nos está explicando a nosotros el libro de los Hechos en el capítulo 2. Вот что нам объясняется во 2 главе книги Деяний. Cuando se cumplió este bautismo en el Espíritu. Да, когда исполнилось вот это вот крещение в Дух. Entonces aquí lo que vemos es que 120 personas que estaban sentadas en este lugar esperando la promesa, dice que todos fueron llenos del Espíritu Santo. Тогда то, что нам здесь говорится, что все 120 человек, которые находились здесь в ожидании исполнения обетования, все они были исполнены. ¿Sí? Да? Entonces, aquí nos está hablando del comienzo de la iglesia. Este es el pasaje que literalmente nos habla del comienzo de la iglesia. Хорошо, тогда здесь нам говорится о начале, о зарождении церкви. Да? В буквальном смысле речь идет о начале церкви. Se formó la iglesia porque ya había creyentes. Да? Создалась церковь, потому что уже к этому времени были верующие. Y la gente estaba sentada en una reunión И люди были на собрании, y estaban juntos они были вместе y unánimes. и единодушны. Nosotros ahora estamos juntos. Мы сейчас вместе. Eso no quiere decir que estemos unánimes. Но это не значит, что мы единодушны. Ellos estaban juntos Они были вместе y unánimes. и единодушны. ¿Cuál era la unanimidad? В чем было это единодушие? Какое? La promesa. Обетование. Esperar. Ожидайте. La promesa. Ожидание. Esperar. И La обетование. promesa. Ожидайте. Ya Обетование. tenían el encargo, У них уже было и поручение, ir por todo el mundo, идите по всему миру, pero esperar но ser ожидайте, investidos de poder. да, чтобы вам облачиться силой свыше. ¿Sí? Да? Entonces ellos estaban unánimes en qué? Тогда они были единодушны в чем? Esperando lo que les había sido В prometido. ожидании того, что им было обещано. ¿Sí? Да? Entonces, aquí ya vemos que los 120 ya estaban preparados. Тогда мы здесь видим, что эти 120 человек, они уже были подготовлены. Ellos ya estaban preparados. Они уже были Ya tenían подготовлены. el mandato У них уже было и y la поручение, promesa. и обетование. Ya tenían el completo. У них уже был этот полный комплект. Ahora ya podían ir a predicar. Теперь они могли уже идти и проповедовать. Aquí empieza la iglesia. Отсюда берет начало церковь. Tú ves aquí a Pedro, no vamos a tocar estos versículos, pero tú ves aquí a Pedro con su primera predicación. Мы не будем сейчас рассматривать эти стихи, но здесь Петр уже дает свою первую Tú проповедь. ves a Pedro sanando al cojo. Ты видишь, как Петр потом исцеляет Tú хромого. ves a Pedro dando testimonio delante del concilio, de las autoridades. Ты видишь Петра, как он свидетельствует перед Синедрионом, перед властями. Tú ves a Pedro descubriendo en la iglesia a Ananías y Zafira, donde ellos quedan fulminados. Ты видишь Петра, как он различил то, что сделали Анания и Сапфира, и они были просто уничтожены. Y la iglesia ya está funcionando. И вот уже церковь в практике ¿Sí? функционирует. Llegamos al capítulo 6. И мы подходим к 6 главе. El capítulo 6 del libro de los Hechos lo que nos cuentan a nosotros es como había tanta necesidad dentro de la iglesia, necesitaban escoger hombres, ¿sí?, que se encargaran de cosas para que los apóstoles siguieran predicando la palabra de Dios. 6 глава нам уже начинает рассказывать о том, что в церкви появилась такая нужда, что нужно было избрать помощников, диаконов для того, чтобы они занялись определенной работой, в то время как апостолы продолжали бы заниматься проповедью слова. Dice el versículo 1 del capítulo 6, Первый стих 6 главы. como creciera el número de los discípulos, В эти дни, когда умножились ученики, alguna persona se quedaba desatendida. да, получается, кто-то оставался без внимания, некоторые люди оставались без внимания. Entonces, versículo 2, Тогда, второй стих, los 12, тогда 12 los discípulos, los apóstoles, апостолы, ученики, convocaron
созвали a la multitud de discípulos que había en la iglesia множество учеников, которые были в церкви, y expusieron el tema. и представили им дело. Y le dijeron, hermanos, И сказали: братья, no es justo нехорошо, que несправедливо, dejemos la palabra de Dios para servir mesas. несправедливо, чтобы мы, оставив Слово Божье, да, накрывали на столы, пеклись бы о столах. Entonces lo que vamos a hacer es buscar Тогда вот что мы сделаем. Найдите, изберите. 7 hombres Выберите из себя 7 человек de buen testimonio, с добрым свидетельством, llenos del Espíritu Santo исполненных Святого Духа y de sabiduría, и мудрости, para que podamos encargarle este trabajo. и их поставим на это служение. Y así nosotros perseveremos o estaremos en la oración y en el ministerio А мы постоянно пребудем в молитве и служении de la palabra. Слова. ¿Entendéis? Понимаете? Una iglesia Церковь, que ya está funcionando, которая уже работает, que está creciendo, которая разрастается, que hay algunos que se dedican a la predicación, да, в которой кто-то занимается проповедью, pero la iglesia tiene muchos ámbitos diferentes y entonces hacía falta gente. но церковь имеет, да, разные сферы деятельности, огромное поле, и нужны были руки. La gente que tenían que escoger tenían que tener 3 requisitos. И людей, которых нужно было избрать, они должны были обладать 3 реквизитами. Первый Buen testimonio, – доброе свидетельство, изведанное, llenos del Espíritu Santo исполненные Святым Духом y sabiduría. и мудростью. Aquí hay 3 palabras importantes. Здесь 3 очень важных слова. Mira, estar lleno del Espíritu Santo Знаешь, быть наполненным, исполненным Святым Духом, no quiere decir que tienes buen testimonio. это не значит, что ты имеешь доброе свидетельство. Son cosas aparte. Это как бы 2 разных момента. No vamos a tocarlo ahora enteramente, pero seguramente que en el contexto de todas estas clases lo tocaremos. Pero un ejemplo, Мы полностью не будем сейчас переходить на эту тему, потому что мы еще в контексте всех уроков это точно мы пройдемся и посмотрим. Но приведу один пример. la iglesia de Corinto, Каринская церковь. ¿tenían dones? У них были дары, ¿Tenían buen testimonio? у них было хорошее свидетельство, Tenían contiendas, у них были распри, eran carnales. они были плотские. La cena del Señor era una glotonería. Да, вечеря Господня превращалась в обжорство. Entonces, buen testimonio Тогда доброе свидетельство y llenura del Espíritu и исполнение Духом son cosas aparte. – это 2 раздельных момента. ¿Sí? Да? Son 2 puntos diferentes Это 2 разные точки, que hace falta entender. которые нужно понять. No porque eres un buen testimonio, estás lleno del Espíritu. Да? Потому что, например, имея доброе свидетельство, это не значит, что ты исполнен Духом. Y porque estás lleno del Espíritu, Или, если ты исполнен Духом, no quiere decir que ya has alcanzado todo y entonces puedes hacer como quieras. и это не значит, что тем самым ты уже всего достиг и можешь делать, как тебе заблагорассудится. No, Нет, tú tienes que buscar buen testimonio ты должен искать, да, доброго этого свидетельства. y tienes que buscar ser lleno del Espíritu. И должен искать быть наполненным Святым Духом. Ahora, la tercera palabra era sabiduría. Теперь, 3 слово – это мудрость. Sabiduría, la Biblia nos dice que el que esté falto de sabiduría, Библия нам говорит, что кому не хватает мудрости, pídasela a Dios. пусть просит у Бога. ¿Sí? Да? Ahora, esta es una sabiduría general. Теперь, речь идет об общей мудрости. Tú le pides a Dios que Dios te dé sabiduría porque tú quieres actuar de una manera sabia.
Да? Ты просишь у Бога мудрости, потому что ты хочешь поступать мудро. ¿sí? Да? Pero la sabiduría tiene muchos ámbitos en la Biblia. Но сама мудрость в Библии, она имеет разные поля действий. La palabra sabiduría, la Biblia también nos la representa a nosotros como un don. Например, слово мудрость Библия нам тоже представляет как некий дар. Palabra de sabiduría, Слово мудрости. ¿sí? Да? Tiene que ver con un don. Да? Это значит, что это связано с неким даром. Tiene que ver con la gracia de Dios derramada sobre ti Это связано с Божьей благодатью, которая излита на тебя, para que tú seas un hombre sabio чтобы ты был мудрым en человеком cuanto a la palabra de Dios. по отношению к Божьему Слову. Una cosa es ser sabio en tu manera de actuar. Одно дело быть мудрым в твоих собственных поступках, Otra cosa es ser sabio en cuanto al tema que nos convence o que nos contende aquí, que tiene que ver con la palabra de Dios. другое совсем дело – это быть мудрым, разумеющим то, что нас убеждает со страниц этой книги, то, что здесь написано. Ahora, yo pregunto, Хорошо, теперь у меня вопрос. ¿cómo pudieron saber los 12 apóstoles que las 7 personas que escogieron tenían estos requisitos? Хорошо, а как 12 апостолов могли знать или различить, что 7 человек, которых они выбрали, обладали этими реквизитами? No estamos hablando que los apóstoles escogieron a 7 hombres que eran buena gente en medio de una multitud. Мы говорим сейчас не о таком моменте, да, это же нам не говорится о том, что апостолы выбрали 7 человек, которые были хорошими людьми среди множества, которое находилось там. No, Нет, los apóstoles buscaron entre creyentes, апостолы, они среди верующих искали, porque los que estaban en la iglesia eran creyentes. потому что те, которые были в церкви, это были верующие. Es más, el versículo 5 dice que había una multitud para escoger. Более того, что в одном из стихе говорится, что было множество, в 5 стихе написано, что было множество людей, которые приняли участие в избрании. Entonces, mucha gente Тогда очень много людей, estuvo de acuerdo con los apóstoles они были согласны с апостолами, que estas 7 personas escogidas что вот эти 7 избранных человек, cumplían los requisitos. они обладали всеми нужными Ahora, реквизитами. ¿qué quiero decir con esto? Хорошо, что я хочу этим сказать? Que no eran todos iguales, Во-первых, не все были одинаковые. que no... ¿Por qué tuvieron que buscar si todos eran iguales? Потому что если все были бы одинаковые, зачем кого-то выбирать? Se podían haber cogido a cualquiera. Они могли бы просто назвать любого, назначить Porque toda любого. la iglesia tenía buen testimonio, toda la iglesia estaba llena del Espíritu y toda la iglesia era sabia. Потому что в таком случае это вся церковь имеет доброе свидетельство, она мудрая и исполнена Духом Святым. Pero el contexto nos da a entender que no era así. Но контекст, он нам сам открывает понимание на то, что не так это было. Que no todos tenían buen testimonio. Не все имели доброе свидетельство. Que no todos estaban llenos del Espíritu. Не все были исполнены Духом Que no Святым. todos eran sabios. Не все были мудрыми. Ahora, ¿cómo supieron ellos Теперь, как они узнали, que ellos sí tenían estos что requisitos? эти люди обладали этими реквизитами? Bueno, el buen testimonio. Хорошо, смотри, доброе свидетельство, Esto no es difícil. это не трудно. Esto se puede ver. Это можно увидеть. Tú y yo vivimos juntos, Да, ты и я, мы живем вместе, ¿sí? да, Y sabemos quién es cada uno. и знаем каждого. Да? Nos conocemos. Мы знаем друг Sabemos друга. el que se calienta pronto, el que se calienta más tarde y el que nunca se calienta. Мы знаем того, кто очень быстро вскипает, знаем того, кто не так быстро на кипение, и знаем того, кто вообще не кипит никогда. Sabemos el que tiene una mala actitud y sabemos el que tiene una buena actitud. Мы знаем того, у кого плохое поведение, и знаем того, у кого хорошее поведение. Esto se puede ver. Это все можно видеть. Nos conocemos. Мы же знаем друг Esto no es друга. una categoría especial. Nos conocemos, sabemos. Здесь не нужно быть из числа какой-то категории особенной. Мы друг друга знаем. Ahora, Теперь, ser llenos del Espíritu. быть исполненным Духом, ¿Cómo se puede saber?
А как это можно узнать? Porque ellos escogieron a hombres que sí estaban llenos. Потому что они избирали людей, которые, да, были исполнены. Igual, como ellos estaban llenos, tenían dones y discernieron quién eran a quién había que escoger. Может быть, так как они были исполнены Духом, у них было были дары, они различили, кого нужно избрать, а кого нет. El caso es que cogieron a Esteban, Да, потому что дело выглядит так, что избрали Стефана, un hombre lleno de fe y del Espíritu Santo. мужа, исполненного веры и Духа Святого. Aquí no lo repito otra vez. Да, потому что здесь нам как бы повторяется вновь. Un hombre lleno de fe y del Espíritu Santo. Да, мужа, исполненного веры и Духа Святого. Cogieron a Felipe, Избрали Филиппа, Prócoro, Прохора, Nícanor, Никанора, Timón, Тимона, Pármenas, Пармена, Nicolás. Николая. Ahora, aquí hay 7 hombres. Теперь здесь перед нами 7 человек. A nosotros la Biblia nos cuenta extendidamente la historia de 2 de ellos. Но Библия только о 2 из них нам рассказывает, причем так, в широком смысле. ¿Sí? Да? ¿Cómo ellos hicieron? Что как они вообще поступили. Nosotros podemos ver en la Biblia muy bien el testimonio de Esteban, cómo actuó Esteban, y el testimonio de Felipe, cómo actuó Felipe. Мы в Библии можем увидеть и узнать прекраснейшим образом, как свидетельство Стефана и Филиппа, как они прожили и поступили. Los otros 5 no sabemos mucho de ellos, la Biblia no es muy extensa en contar. О других 5 Библия нам особо ничего не рассказывает. Pero dice que escogieron a Esteban. Но написано, выбрали Стефана. La primera referencia que nos da de Esteban, un hombre lleno de fe y del Espíritu Santo. Первое описание этого человека, которое в Библии нам дается, исполненной веры и Духа Святого. ¿Qué dice el versículo 8 del capítulo 6, de hecho? 8 глава, 8 стих 6 главы, что говорит в Деяниях? Lleno de gracia Исполненной веры или благодати y de poder. и силы. Y que hacía grandes И он совершал великие prodigios y señales чудеса и знамения en el pueblo. в народе. Ahora, aquí vemos a Esteban. Хорошо, здесь перед нами Стефан. Nos ha contado Esteban 2 versículos. Да, пока нам о Стефане 2 стиха только сказали. Y los 2 versículos que nos cuentan es todas las características que tenía Esteban. Да, и в этих 2 стихах нам описываются все характеристики, которыми обладал Стефан. Lleno de fe, Исполненный веры, lleno del Espíritu Santo, исполненный Духа Святого, lleno de gracia, исполненный благодати con poder. и силы. Hacía grandes prodigios Совершал великие чудеса y señales и знамения para ayudar al pueblo. для того, чтобы помочь народу. Bueno, un buen hombre, ¿no? Хороший человек, да? Sí, Да? no se equivocaron los apóstoles. Да. Апостолы не ошиблись. Cogieron a uno. Они избрали, уже одного только избрали. Vale, versículo 9 del capítulo 6. 9 стих этой же главы. Viendo cómo Esteban vivía, actuaba, el poder, la fe, la llenura, los prodigios, las señales, dice No. que los de la sinagoga fueron en contra de Esteban. Наблюдая за тем, как жил, как поступал Стефан, на его, что он исполнен духа, силы, веры, то, что он совершал знамения и чудеса, написано, что некоторые из так называемой синагоги вступили в спор с ним. Versículo 10. 10 стих. Ahora aquí nos dice el requisito del que faltaba. Да, здесь уже нам говорится о том реквизите, который еще не доставал. No podía resistir la sinagoga, la sabiduría que tenía Esteban. Синагога не могла противостоять мудрости, которая была у Стефана. 3 versículos y nos ha descrito que Esteban era conforme a lo que habían escogido. Получается, 3 стиха, и в этих 3 стихах нам описывается, что Стефан, он был избран соответственно подобающим образом, он соответствовал реквизитам. Ahora, él fue escogido para servir mesas. Хорошо, он был избран для того, чтобы накрывать на столы. ¿Entiendes? Понимаешь? Tenía que tener todos estos requisitos para servir mesas. Он должен был обладать всеми этими реквизитами для того, чтобы заботиться о раздаче пищи. Empezó una persecución en la iglesia.
В церкви начались гонения для церкви, ¿sí? да? Entonces ya no podían estar reunidos juntos en la iglesia porque perseguían a los creyentes. Поэтому они уже не могли быть вместе в церкви, собираться вместе, быть рядом, да, потому что гонения на церковь возникли. Entonces Esteban, el pueblo, predicaba, enseñaba, mostraba, hacía, ayudaba, extendía sus manos, tenía poder, tenía fe, tenía sabiduría. Тогда Стефан шел к народу, говорил им, увещевал, совершал чудеса, да, был исполнен веры, мудрости, Святого Духа, помогал народу. Le arrestaron. Арестовали его. Los judíos le arrestaron. Иудеи взяли его под стражу. Le dieron la oportunidad de defenderse. И ¿Por qué hacía lo que hacía? дали ему возможность, чтобы он выступил в собственной защите, почему он совершал то, что он совершал. Y eso nos relata a nosotros todo el capítulo 7 del libro de los Hechos. И вся 7 глава Деяний посвящена именно этому. Hasta ahora hemos leído que los judíos que le escuchaban le veían sabio. Пока до этого момента то, что мы прочли, что иудеи, которые слушали его ответы, видели, что он был мудрый. Pero cuando él se pone delante de las autoridades a defenderse, Но когда он уже предстает перед властями, чтобы говорить в свою защиту, tú ves ahí sabiduría. а ты видишь в этом мудрость. Aquí hay un hombre que es apologético. Да, здесь перед нами человек, который он апологет. Él enseña apología. Да, он здесь учит апологии. ¿De qué habló este hombre? И о чем говорил этот человек? Él no era auténtico judío, él era heleno, era griego judío. Да, он не был подлинным иудеем, он был эллинизированным иудеем. ¿De qué les habló? О чем он им говорил? De Abraham, Он говорил им об de cómo fue Аврааме, llamado Abraham, о том, как был de признан Isaac, Авраам, об de Исааке, Jacob, об de los 12 Иакове, patriarcas, о 12 de патриархах, José, о Иисусе Навине, no, José, о Иосифе, al hambre que había en Egipto, о голоде, который был в Египте, cómo su padre mandó a sus hermanos a buscar pan, как отец Иосиф послал его братьев, чтобы они в Египте нашли de хлеб, Moisés, о de Моисее, Aarón. о Аароне. Tú ves un hombre que tenía sabiduría. Ты видишь человека с мудростью, мудрого. No se equivocaron los apóstoles. Да? Получается, апостолы не ошиблись. ¿Sí? Да? Entonces, en su defensa del cristianismo, Тогда, защищая свое христианство, él era sabio. он был мудрым. Pero es interesante, mira lo que dice el versículo 55 del capítulo 7. Но очень интересный момент написан в 55 стихе 7 главы. Que dice, Что там говорится? Esteban, lleno del Espíritu Santo, Стефан же, будучи исполнен Духа Святого. ¿sí? Да? Ahora, aquí hay un momento fino. Hay un momento fino. Здесь такая тоненькая ниточка проведена. Esteban Стефан, estaba en la iglesia. он был в церкви. ¿Cómo? Как? Lleno del Espíritu Santo. Он был исполнен Святым Духом. Seguramente que Esteban, ¿sí? En el día de Pentecostés, no lo sabemos, pero seguramente que Esteban era un hombre que había recibido el bautismo del Espíritu Santo. Но наверняка Стефан, хотя бы описывая День Пятидесятницы, нам не говорится, но Стефан был в церкви, и он уже имел крещение Святым Духом. Cuando miraron para escogerle, le vieron que estaba lleno del Espíritu. Потому что когда смотрели, чтобы избрать его из всех, увидели, что он исполнен Святым Духом. Esa es la segunda experiencia. Это и есть второй опыт. Él fue creyente, Он стал верующим, estaba en la iglesia, он был в церкви, lleno del Espíritu, наполненный Духом, había tenido la segunda experiencia, у него был второй опыт. y ahora, И теперь, para hablar a las autoridades, для того, чтобы уже говорить перед властями, para defenderse delante de las autoridades, для того, чтобы выступить в свою защиту dice перед que él estaba властями, lleno. написано, что он был исполнен. ¿Qué quiere decir lleno aquí? Что значит здесь слово «исполнен»? No quiere decir aquí lleno, que aquí se llenó. Да? Здесь вот это вот «исполнен Духа», оно не означает, что, как вот здесь, что он исполнился. Aquí no está hablando de que se llenó y por eso lo escogieron. No, aquí está hablando de una llenura extra
estando ya bautizado en el Espíritu, una llenura extra para defenderse delante de las autoridades. Здесь говорится о том, что он уже имел это крещение, он уже имел этот второй опыт, но здесь говорится о некой полноте исполнения для того, чтобы в определенный момент говорить в свою защиту перед властями. Это внешнее проявление, исполнение извне. ¿Entiendes esto? Понимаешь это? Yo quiero que entiendas esto porque un día te voy a sacar aquí a que me lo expliques. Я хочу, чтобы Si no, ты yo te это... lo volveré a repetir. Я Yo хочу, quiero чтобы... que aprendáis bíblicamente. Я хочу, чтобы ты это понял, потому что я вызову тебя сюда, грубо говоря, к доске, чтобы ты это объяснил. Если ты этого еще не понимаешь, я вновь объясню, потому что я хочу, чтобы вы это поняли по Библии. ¿Entiendes? Понимаешь? Hay una primera experiencia, Есть первый опыт, nacer de nuevo. это рождение свыше. Hay una segunda experiencia, Есть второй опыт, llenura del Espíritu Santo, crescencia, bautismo del Espíritu Santo. крещение, исполнение Святым Духом. Y luego И hay, потом, hay muchas llenuras. далее следует множество раз исполнений. Pon el siguiente cuadro. Переключи на следующее. Atrás. Вот это. Вот это. Нет, желтое. Тебе надо Вот. что-то поставить. Нет. Нет, там было. Тебе надо мышка, потому что она быстро бегает туда-сюда, и мы здесь катаемся. Мышка, бумажка, поставь, тогда будет медленно. Aquí vemos llenuras, Здесь перед нами исполнение. ¿sí? Да? Esto es llenuras. Это исполнение. Aquí está este versículo en color rosa. Здесь вот розовым цветом стих написан. Abre este versículo. Открой этот стих. Efesios 5:18. 5 глава Ефесянам, 18 стих. Efesios 5:18. 5:18 Ефесянам. Миш, тебе лучше нажимать пум-пум по одной, я могу кто-то ее туда-сюда. Неудобно. 5:18. 5:18. No os embriaguéis con vino, Не упивайтесь вином, en el cual hay disolución. от которого бывает распутство. Antes, Но sed будьте llenos del Espíritu. исполненными или исполняйтесь Духом. ¿Entiendes? Понимаешь? Aquí está hablando de llenarte constantemente del Espíritu. Здесь тебе говорится, чтобы ты исполнялся с постоянством Духом. Que tú seas un hombre que constantemente estás buscando ser y vivir en llenura del Espíritu. Чтобы ты был или стал человеком, который постоянно ищет того, чтобы быть исполненным и жить в этих исполнениях Духом Святым. Ahora, este versículo Теперь этот стих no es solo para los que tienen la segunda experiencia y la primera no. это он не только для тех людей, у которых есть второй опыт, а первый не имеют. No. Нет. Este mandato, Это повеление, porque esto es un mandato, потому что это повеление, sed llenos, es un mandato. да, исполняйтесь или будьте исполнены. ¿Sí? Да. Entonces, ese mandato Это повеление, es para todos. оно для всех. Este mandato es para todos. Это повеление, оно для всех. No porque tú ya has sido bautizado en el Espíritu, ya estás libre de buscar llenar. Дело в том, что если ты исполнился Духом Святым, это не значит, что ты теперь свободен от того, чтобы искать быть исполненным. ¿Entiendes? Понимаешь? ¿Entiendes? Понимаешь? Son cosas diferentes. Это два разных момента. Una es Hechos 2, Один пункт – это Деяния, 2 глава, lo que acabamos de leer. то, что мы только что прочли. Hechos 2 era una promesa. Во 2 главе Деяний это было обетование. Esperar Ожидайте lo prometido. то, что было обетовано. Esto
А этот стих, es un mandato. это уже повеление. ¿Entiendes? Понимаешь? La promesa, Да, обетование, yo la pido y quiero recibirla. ¿Me la dan o no? да, я прошу его о нем и хочу его получить. ¿Me la dan o no? Дадут мне его или нет? Esto es un mandato А это уже повеление, que yo что я no tengo que dedicarme al vino, a mis cosas, a mi manera, yo soy así, a mis formas, y yo, no. Я не должен проводить время в том, чтобы упиваться вином, или заниматься своими делами, или поступать, как я вижу, как я считаю, своим образом. No. Нет. Sed llenos. Будьте исполнены, исполняйте. Este es el mandato, Это повеление, que seas lleno. чтобы ты был исполнен. Ahora, Теперь, Esteban, Стефан, lleno del Espíritu Santo, исполненный Святым Духом, como llenura, да, как вот исполнение уже, no como не как creyente, крещение, в положении исполнения, como llenura, как исполнение. él, Dios, le llenó Да? Получается, Бог его наполнил, исполнил para esta для situación. этой ситуации. Cuando él estaba para ser apedreado, Когда он был уже на грани того, что его побьют камнями, él dice que написано, miró что al cielo он взглянул на небо, y vio la gloria de Dios. увидел славу Y a Божию. Jesús que estaba sentado a la diestra. И Иисуса, стоящего одесную Бога. Esto fue una llenura Это было наполнение para esta situación для этого момента, для этой ситуации, que él estaba viviendo. с которой он столкнулся. Él necesitó В этот момент он нуждался una llenura, вот в этом исполнении. aunque estaba bautizado. Хотя бы он уже к этому времени был крещен в духе. ¿Entienden la diferencia? Видишь разницу? Да. ¿Entiendes la diferencia? Понимаешь разницу? Vale. Entonces, aquí Esteban es un hombre Тогда получается перед нами человек, Стефан. con fe, Да? Это человек с верой, bautizado en el Espíritu Santo, крещенный Святым Духом, con buen testimonio, с добрым свидетельством, con sabiduría. с мудростью. Ahora, esto Теперь это a este hombre le ayudaban a tener señales, prodigios, maneras de ayudar al pueblo. эти три реквизита этому человеку помогали совершать чудеса, знамения среди народа и помогать народу. Y se sabía la Biblia entera. И он знал целиком Библию. En esta situación de dificultad, teniendo todo esto, en esta situación de dificultad, defendiéndose delante de las autoridades, И в этот самый сложный момент, с которым он столкнулся, имея эти реквизиты, защищаясь перед властями, vino una llenura de Dios. на него сошло исполнение от Бога. Cuando le iban a con piedras. Прямо перед самым моментом, когда к нему уже приближались с камнями. Y en esta situación, И находясь в этой ситуации, Dios le abrió los cielos. Бог открыл ему небеса. ¿Entiendes? Понимаешь? Este es un hombre escogido Это один человек, который был избран en una iglesia, в одной церкви. donde creyó, В церковь, в которую он уверовал, donde fue bautizado en el Espíritu, где он был крещен в духе, donde tenía buen testimonio, в которой он имел доброе свидетельство, donde era sabio, где он был мудрым, donde fue escogido, где он был избран, donde tenía poder, где он имел силу, sabiduría мудрость y hacía señales. и совершал знамения. La gente veía que era ayudada por Esteban Люди видели, что они получали помощь от Стефана. y en su caminar Dios le llenaba. И на протяжении его пути Бог его исполнял. Vale, vamos a mirar Felipe. Хорошо, посмотрим сейчас про Филиппа. Bueno, antes de terminar Ну, este punto, aquí hay un punto importante. прежде чем закончить предыдущий пункт, есть очень важный момент. ¿Qué dice el versículo 58 Что написано в 58 стихе del capítulo 7? 7 главы Деяний? ¿Dónde pusieron las ropas de Esteban? Где положили одежды свои
когда побивали Стефана a los pies de Saulo. у ног Саула. ¿Quién era Saulo? Кто был Саулом? Кем был Саул? En este punto, él era el mayor perseguidor de la iglesia. В этой отправной точке он был самым большим гонителем церкви. ¿Sí? Да? Mira, echar las ropas de Esteban delante de Saulo Смотрите, складывать одежды у ног Саула, era como decir, Saulo, aquí está, hecho, quitado otro del medio. да, то есть одежды Стефана положили у его ног, это значит, что Саул, все, этого уже убрали. ¿Entiendes? Понимаешь? Estamos en el capítulo 7, vamos a empezar el 8. Да? Мы пока в 7 главе, начнем с 8. Felipe, Филипп. un hombre de las mismas características que tenía la llenura del Espíritu Santo, que era el bautismo del Espíritu Santo, que tenía buen testimonio y que tenía sabiduría. Человек, который обладал теми же самыми качествами, да, он был с добрым свидетельством, он имел крещение, полноту Святого Духа и имел мудрость. Este hombre en la persecución decidió salir e ir a Samaria. Этот человек, когда возникло гонение на церковь, он решил пойти в Самарию. Él cogió la peor ciudad que él podía ir. Он выбрал самый наихудший город, куда бы можно было пойти. Los judíos y los samaritanos no se llevaban bien entre ellos. Потому что иудеи и самаряне между собой не сообщались. ¿Tú recuerdas la conversación entre Jesús y la samaritana? Ты помнишь разговор, который был у Иисуса с самарянкой? Tú, que eres judío, ¿me das a mí agua de beber, que soy samaritana? Ты, будучи иудеем, дашь мне воды, а я самарянка? Si vuestro lugar de adoración es uno y el nuestro es otro. У вас одно место, где вы поклоняетесь, а мы поклоняемся в другом месте. Tú ahí entiendes que entre ellos no se llevaban bien. Ты из этого уже понимаешь, что между собой эти два народа не ладили. Hay otro punto más que tenía la ciudad de Samaria. Es que la ciudad de Samaria había tenido un avivamiento. Есть еще один очень важный пункт по поводу самарского города, что когда-то в Самарии переживали пробуждение. Como unos 8 años atrás, ahí Jesús le habló a la samaritana en el pozo y la samaritana cuando creyó se lo contó al pueblo. Y el pueblo vino y dijo, ahora creemos porque te hemos visto. Потому что примерно за 8 лет до этого, да, Иисус, разговаривая с самарянкой, она уверовала, рассказала народу, народ пришел, увидел, уверовал и сказал, что теперь мы уверовали не только потому, что ты сказала, сами увидели. Было это Si пробуждение. recordáis esa historia, verás que la multitud del pueblo salió a decir a Jesús, creemos porque te hemos visto. Да? И если ты вспомнишь эту историю, ты помнишь, что народ вышел и сказали Иисусу, мы верим в тебя, потому что теперь мы тебя видели. Un avivamiento. Некое пробуждение было. Con una mujer que Jesús habló se convirtió el pueblo. Получается, что через одну женщину, с которой говорил Иисус, обратился целый народ. ¿Sí? Да? Ahora va Felipe, después de 8 años aproximadamente, va Felipe a esa ciudad. Теперь, более или менее, спустя 8 лет, Филипп приходит в этот город. Cuando llega a la ciudad, ¿quién es el que está mandando en la ciudad? Когда он приходит в этот город, кто командует в этом городе? Simón. Симон. ¿Quién era Simón? Кем был Симон? Un mago. Волхвом. Hace poco os hablé de la historia de Simón, hace un Да, domingo. совсем недавно я вам говорил, да, рассказывал историю об этом волхве. Y dice el versículo 10 del capítulo 8 que todos le oyen atentamente a Simón. Да, и 10 стих 8 главы говорит, что ему все внимали, все внимательно слушались. El más pequeño hasta el más grande. От малого до великого. Esto me muestra una habilidad. Это мне показывает некую способность. Simón tenía una habilidad. Да, получается, у Симона была некая способность. Entretenía a los niños y a los padres. Он занимал и детей, и родителей. Normalmente cuando nosotros trabajamos y hacemos cosas con niños, los padres se aburren. Да? И обычно, когда мы работаем и люди что-то делают с детьми, родители, они скучают. Y si haces algo para los padres serio, los niños se aburren. И если ты что-то подготавливаешь, делаешь какую-то серьезную работу для родителей, дети в этот момент Pero es que скучают. Simón tenía la oportunidad y tenía la capacidad de tener a todos. А Симон, у него была способность, чтобы всех держать в таком состоянии. Vale, llegó Felipe. Хорошо. Пришел туда Филипп. Felipe predicó el evangelio. Филипп проповедовал Евангелие. Dice que el pueblo creyó. И написано, что народ уверовал. Versículo 13 del capítulo 8, lee conmigo. 13 стих 8 главы прочти вместе со мной. Simón también creyó Уверовал и сам Симон. y habiendo sido bautizado,
И крестившись, estaba siempre con Felipe, не отходил от Филиппа, viendo las señales y milagros que hacía Felipe. видя совершающиеся великие силы и знамения. Ahora, Simón creyó como todos creyeron. Теперь, Симон уверовал, как и все, кто уверовал. Simón se bautizó porque se bautizó la gente. Симон крестился, потому что люди крестились. Y Simón estaba cerca de Felipe, que era el pastor. Да, и Симон был рядом с Филиппом, который был пастырем. Vale, Felipe, ¿qué hacía? Хорошо, Филипп что делал? Señales Знамения y milagros. и чудеса. Ahora, vamos a ver quién era Felipe. Хорошо, сейчас посмотрим, кем был Филипп. Lleno del Espíritu Santo, bautizado en el Espíritu Он Santo, был исполнен Святым Духом, крещен Святым Духом, buen testimonio, доброе свидетельство, lleno de sabiduría, наполненные мудрости, predicando, проповедует, la gente escuchando el Evangelio, люди слушают Евангелие, ¿sí? Y él hacía milagros y señales. и он совершал знамения и чудеса, Como Esteban, как и Стефан. ¿entiendes? Понимаешь? Ahora, aquí, ¿qué estamos viendo? Теперь, что мы здесь видим? Simón, Симон, un hombre, да, человек, todos, por un mismo espíritu, да, все мы одним духом hemos sido Мы bautizados были en un cuerpo. крещены в тело. Simón se arrepintió. Симон ¿Tú te покаялся. has arrepentido? Ты покаялся? Yo también. И я тоже. Y eso me hizo ser parte de un cuerpo. И это меня сопричислило к телу. Aquí cuando dice que Simón creyó, Здесь, когда говорится, что уверовал и сам Симон, con todo su engaño, да, со всем своим обманом, con toda su mentira, со всей своей ложью, él dio el primer paso. он все-таки сделал первый шаг. Porque él no se pudo arrepentir solo. Él creyó por medio de la influencia del Espíritu en él, como la influencia del Espíritu en ti. Потому что сам по себе он покаяться не мог. Он покаялся из-за влияния Святого Духа в нем. Точно так же, из-за точно такого же влияния Духа и в тебе. Y él se bautizó. И он крестился. Él testificaba con su bautismo de que él había nacido de nuevo. Он своим крещением свидетельствовал о том, что он был рожден свыше. Y estaba con Felipe. И находился с Филиппом. Vale, esta noticia llegó a Jerusalén. Хорошо, эта весть доходит до Иерусалима. Que a Felipe en Samaria le va bien. Да, весть о том, что у Филиппа в Самарии все идет как очень хорошо. Entonces enviaron a Juan y a Pedro a Samaria a ver qué estaba pasando. Тогда послали из Иерусалима в Самарию Петра и Иоанна. Dice que cuando llegaron, versículo 15, cuando llegó Pedro y Juan a Samaria, dice que oraron para que la gente recibiera el Espíritu Santo. Здесь написано, что Петр и Иоанн, придя туда, их послали, они помолились о них, чтобы они приняли Духа Святого. Ahora, ¿ya eran creyentes? Но они уже были верующими. Sí. Да. Entonces, ¿ahora por qué iba a orar Juan y Pedro? Теперь, а зачем нужно прийти Петру и Иоанну, чтобы молиться? Крещение Святого Ellos Духа. ya eran creyentes. Они уже были Ya se habían верующими, bautizado. они уже крестились. Y ahora Pedro y Juan venían a que recibieran el bautismo del Espíritu А Santo. теперь Петр и Иоанн пришли для того, чтобы эти люди получили крещение Святым Духом. ¿Sí? Да? Ahora, un paréntesis abrimos aquí. Здесь откроем скобки. Felipe, Филипп, por cuanto él ya había sido bautizado en el Espíritu Santo, так как он уже был крещен Святым Духом, él tenía características у него были определенные y tenía характеристики, resultados, и у него был результат. hacía señales, Он совершал la знамения, gente se arrepentía. люди каялись. ¿Entiendes? Понимаешь? Ahora, lo que va a hacer Pedro y Juan es orar por estos que habían creído para que estuvieran en este ámbito. Теперь то, что должны были сделать Петр и Иоанн, помолиться за этих людей, чтобы и они, в свою очередь, вошли вот в эту сферу. Porque todavía no había descendido el Espíritu sobre ninguno de ellos. Потому что пока еще ни на кого из них Дух не сходил. Simplemente habían sido bautizados en el nombre de Jesús, habían sido arrepentidos. Пока место они были крещены только покаянием во имя Иисуса Христа. Они пока покаялись. Entonces, les Так. imponían las manos Тогда возлагали на них руки,
y recibían el Espíritu Santo. и они приняли Духа Святого. ¿Entiendes? Понимаешь? Aquí ellos están teniendo su segunda Здесь experiencia. они уже переживают свой второй опыт. La primera experiencia ya la tuvieron con la predicación de Felipe. Потому что первый опыт у них возник от проповеди Филиппа. ¿Sí? Да? Se bautizaron Они крестились, por la predicación de Felipe. да, от услышанной проповеди Филиппа. Ahora, Теперь Juan y Pedro Иоанн и Петр, le ponen las manos они на них возлагают руки, para orar чтобы помолиться, para que sean bautizados en el Espíritu. чтобы они крестились бы Духом. Y dice que el Espíritu descendió И написано, что Дух и сошел, y fueron bautizados и en el они Espíritu. были крещены в Духе. Ahora, Теперь, aquí dice, здесь говорится, cuando Simón, versículo 18, 18 стих, Симон же, cuando Simón vio que por la imposición de manos de los apóstoles descendía el Espíritu Santo sobre ellos, él ofreció dinero. Симон же, увидев, что через возложение рук апостольских дается Дух Святой, принес им деньги. Ahora, yo pregunto aquí, У меня вопрос здесь возникает. ¿por qué Juan y Pedro Почему Петр и Иоанн no oraron por Simón? не молились за Симона? Porque por el resto oraron y dice que recibieron. Потому что за остальных здесь написано, они помолились, и те приняли. Pero por Simón no oraron. Но за Симона они не молились. ¿Cómo se llama ese don? Как называется этот дар? Pudieron discernir То есть они смогли различить, que aunque era un hombre arrepentido что хотя бы это был человек, который имеет покаяние, y se había bautizado, и он крестился, no pertenecía. но тем не менее не принадлежит. Esto los apóstoles discernieron Вот что различили апостолы. porque ellos habían sido bautizados en el Espíritu Santo Потому что en Hechos 2. Ellos habían recibido la promesa. они были крещены Духом Святым, потому что в Деяниях, 2 глава, они получили исполнение обетования. ¿Entiendes? Понимаешь? Entonces aquí vemos a Pedro y a Juan Да-да, здесь перед нами Петр и Иоанн, también con características, у которых тоже есть эти характеристики. ¿sí? Да? De personas llenas. Да? Характеристики людей, которые наполнены. ¿Por quién orar? ¿Por quién no? Да? За кого нужно молиться, за кого нет. Ellos oraban y Dios escuchaba y derramaba su espíritu, su llenura sobre la gente. Они молились, и Бог слышал их молитву и изливал свою полноту. Ahora, yo te pregunto, Теперь, я хочу спросить тебя. tú en esta historia, ¿tú ves las dos experiencias? Teперь, ты вот в этой истории видишь два опыта. ¿Ves la primera clara? Ты первый опыт видишь четко. Eso pasa con nosotros mucho. Это очень часто происходит с нами. Predicación, Проповедь, ¿sí? да? Arrepentimiento, Покаяние, bautismo. крещение. Somos parte de una iglesia. Мы становимся частью церкви. Aquí estamos. Здесь мы находимся. Amén. Аминь. La segunda experiencia Второй опыт. está clara aquí. А она тоже он четко и ясен здесь. Второй опыт. Vinieron otros hombres, Пришли apóstoles, другие люди, апостолы. oraron por el pueblo, Они помолились за народ, recibieron el bautismo del Espíritu Santo. и те получили крещение Святым Духом. La segunda experiencia. Второй опыт. En la primera experiencia, В первом опыте hasta Simón pudo entrar. даже Симон, он вошел в этот опыт. Sí, en la primera Да, experiencia, первый опыт, да. hasta Simón, Да, в первый опыт даже Симон вошел. aunque tenía un corazón, él quería autoridad para seguir engañando. Хотя бы его сердце направлялось на то, что он хотел продолжать иметь власть, чтобы продолжать обманывать. Esto los apóstoles lo discernieron, И это различили апостолы. no oraron, Не молились no recibió. и не получил. Quiso comprar. Он захотел купить. Ahí vemos nosotros que en realidad su corazón había maldad. Здесь, вот уже в этом месте мы можем отметить, что в его сердце по-настоящему было Él зло. dijo, dadme a mí, compro ese espíritu
para que yo también, al que le imponga la mano, reciba el Espíritu Он Santo. сказал, дайте и мне такую власть, чтобы и я, на кого возлагая руки, мог бы давать на им Святого Духа. Primera experiencia, Первый опыт, hasta el mago. даже волк. В En la первом segunda опыте. experiencia, Во втором опыте a quien Dios quiere, это уже кому Бог захочет cuando Dios quiere. и когда Бог захочет. Amén. Аминь. No sé si está claro. Я не знаю, ясно? ¿Está claro? Это ясно? Hemos hablado de Esteban, Мы говорили о Стефане, un hombre мы говорили о человеке, con capacidades, у которого есть способность, con dos experiencias. да, и у которого два опыта. Y aún así, para situaciones Но и даже несмотря на такое положение вещей, для ряда ситуаций, había llenuras. да, были вот эти вот исполнения. Aquí vemos a Pedro y a Juan, Здесь перед нами Петр и Иоанн. un hombre con características, Это люди, которые тоже с определенными характеристиками, ¿sí? да, Con capacidades, со способностями, pero aún así, но и несмотря на это положение вещей, en diferentes situaciones, con llenuras. да, в различных ситуациях имеют исполнение. Aquí no dice que Pedro y Juan estaban llenos, Здесь не написано, что Петр и Иоанн были исполнены, pero aquí vemos los dones del Espíritu но funcionando en здесь ellos. мы видим, что в них работают дары Святого Духа. Eso tiene que ver con исполнение. Это связано с исполнением. El día que lleguemos a los dones te explicaré esto de una manera más extensa. А когда будем мы говорить о дарах, я эту тему раскрою побольше. Entonces, ¿qué hemos visto hasta ahora? Тогда, что мы посмотрели за это время? Dos hombres Мы увидели двух que людей, están en una iglesia, которые находятся в церкви, que son escogidos которые избраны, por lo que se ve en ellos, да, избраны из-за того, что видно в них. mientras que ellos estuvieron en la iglesia sirviendo mesas, dice la Biblia que había crecimiento. И написано, что пока они были на этой службе и заботились о столах, написано, что церковь разрасталась. Había crecimiento, Был рост, cambió la situación, да, изменилась ситуация, empezó una gañén. да, сменилась вдруг ситуация, начались гонения. Ellos salieron, como eran creyentes y estaban llenos del Espíritu Santo, salieron a mostrar al mundo quién eran ellos. Так как они были верующими, были переполнены Святым Духом, они вышли в мир к людям, к народу, чтобы показать, кем они являлись. En Esteban vemos todas las características que cumplía, porque él había sido escogido, y todas las características las vemos en el ejemplo bíblico. Да? И мы посмотрели, что в Стефане мы увидели все характеристики, за которых он был избран в исполнении, в действии. И мы это посмотрели, что это было приведено по Библии. En Felipe В Филиппе vemos todas las características cumpliéndose, por lo cual fue el escogido. мы тоже видим исполнение всех характеристик, из-за которых он был выбран. Entonces, Тогда buen testimonio. доброе свидетельство, ¿Todos tienen buen testimonio en el cuerpo? все ли находящиеся в теле имеют доброе свидетельство? No. Нет. ¿Todos son sabios? Все ли mудрые? No. Нет. Estas son cosas que se pueden ver. Да, потому что это все можно видеть. Que tú me digas que tú has sido bautizado en el Espíritu Santo, yo no me pelearé contigo para decirte que no. Если ты мне скажешь, что ты был крещен Святым Духом, я не буду с тобой драться, чтобы доказать тебе, что нет. Yo miraré si eres sabio y si tienes buen testimonio. Я буду смотреть, мудрый ли ты и имеешь ли доброе Y свидетельство, si haces señales. и совершаешь ли ты знамения. ¿Amén? Аминь. ¿Entiendes? Понимаешь? Entonces, esto era algo que se podía ver. Тогда это было что-то, что можно было бы увидеть. Ahora, para terminar, Теперь, чтобы завершить, el bautismo en el Espíritu Santo крещение Духом Святым, ¿sí? да? Podríamos volver al cuadro anterior, Мы могли бы вернуться к предыдущей таблице, pero aquí lo vemos. но здесь мы видим. Tú tienes tu papel, Да, у тебя есть это на твоей бумажке. donde es de color naranja.
Да? Например, вот тот оранжевый, помните цвет? ¿sí? Ahí ¿Da? es la promesa. Там описано обетование. ¿Sí? Да? Entonces, cuando estamos hablando del bautismo en el Espíritu Santo, Тогда, когда мы говорим о крещении Святым Духом, hemos dicho que era una promesa, мы сказали, что это было обетование. ocurre solo una vez. И вот это вот крещение, оно происходит один единственный раз. Y ningún lugar en la Biblia te aconseja a ti que busques ser bautizado en el Espíritu Santo. И нигде в Библии ты не найдешь ни одного стиха, который бы тебе говорил, чтобы ты искал крещение Святым Духом. Cuando hablamos de Hispanieni, Когда мы говорим о исполнениях, hemos visto Efesios 5:18, que ocurre muchas veces. мы смотрели через стих Ефесянам 5:18 и увидели, что это происходит очень часто. Esto es un mandato para ti y para mí. Это повеление для тебя и для меня. Buscar ser llenos del Espíritu. Ищи того, чтобы быть исполненным Святым Духом. No es una promesa Это не que обетование, tú esperas. на которого бы ты ожидал. Esto es un mandato Это повеление, que tú buscas. которое ты должен искать. El bautismo del Espíritu Santo Крещение Святым Духом no es algo que tú buscas. – это не то, что ты ищешь. Esto es una promesa que Dios da y no da a quien quiera. Это обетование, которое Бог дает или не дает, кому захочет. Aunque Él dijo que todas las promesas en Cristo son amén. Хотя бы Он сказал, что все обетования во Христе Иисусе – аминь. Esto pasa una vez. Крещение происходит один раз. Исполнение muchas veces. Исполнение много раз. ¿Entiendes esto? Понимаешь это? ¿Entiendes la diferencia? Понимаешь разницу? No siempre que tú lees en la Biblia lleno, está hablando de крещение. Потому что не всегда, когда в Библии ты читаешь слово «исполнились», означает крещение. Tú recuerda que tú necesitas tu día de Pentecostés. Помни всегда, что ты нуждаешься в твоем дне Пятидесятницы, в своем собственном дне ¿Qué Пятидесятницы. pasó en el día de Pentecostés? Что произошло в день Пятидесятницы? Que Dios derramó su espíritu. Бог излил своего Духа. Que es lo que había prometido. Да, это то, что Он и обещал. Es interesante. Это очень интересно. El día de Pentecostés es una de las fiestas mayores del pueblo judío, Это один из самых величайших праздников иудейского народа. donde todos los judíos intentan ir a Jerusalén a la fiesta. Это тот праздник, в который все иудеи пытаются, стараются прибыть в Иерусалим. Ese día В этот самый es el que день, escogió Dios да, это тот день, который избрал Бог, para derramar su espíritu, чтобы излить своего Духа, para que todos lo vieran. чтобы все это увидели. ¿Sí? Да? Entonces, tú necesitas, juntamente conmigo, entender que nosotros tenemos una promesa. Тогда ты вместе со мною, мы нуждаемся понять то, что перед нами обетование. ¿Sí? Да? Que hemos tenido la primera experiencia, amén. Хорошо, мы имели первый уже опыт, аминь. Pero que hay una segunda experiencia Но есть и второй опыт, que capacita. который наделяет способностью. La primera experiencia Первый опыт, tiene que ver con salvación. первый опыт, он связан со спасением. La segunda experiencia Второй опыт tiene que ver con ministerio. связан со служением. ¿Entiendes? Понимаешь? La primera experiencia es para ser salvo. Да. Первый опыт это чтобы тебе спасти. La segunda experiencia es para servir, Да. Второй опыт это чтобы служить. para predicar Чтобы проповедовать, con sentido, да, проповедовать, имея смысл, неся смысл, para ser sabio чтобы быть мудрым en las cosas de Dios, в том, что идет от Бога, в делах Божьих, para tener una llenura чтобы иметь наполнение para el día que tienes que hablar delante de las autoridades, в тот самый день, когда тебе нужно будет говорить перед властями, para hacer maravillas en medio del pueblo да, чтобы тебе совершать знамения среди народа, y que la gente lo vea. и чтобы люди это видели. Para eso necesitamos Для bautismo этого del Espíritu. нам нужно крещение Духа. Amén. Аминь. Termino con un ejemplo Подведу итог одним примером. que es muy significativo para dar a entender otra vez la diferencia entre
bautismo en el Espíritu Santo y llenura. Да, пример, который очень, на самом деле, такой значимый для того, чтобы вновь увидеть, провести эту разницу между крещением Святого Духа и исполнением. Vale. Хорошо. Vamos al libro de los Hechos, capítulo 2, Вернемся во вторую главу Деяний, versículo 4. 4 Este стих. es como hemos empezado. Да, это тот стих, с которого мы начали. Aquí lo volvemos a leer para tener un proceso. И мы опять прочтем его, чтобы некий процесс увидеть. Dice, y fueron todos llenos del Espíritu Santo. И исполнились все Духа Святого. ¿Cuántos se llenaron aquí? Сколько человек наполнилось? Todos. Все. Todos los que había. Все, которые Aquí были está там. hablando de bautismo en el Espíritu Santo. Здесь речь идет о крещении Святым Духом. Porque este es el versículo o el texto que se cumple la promesa. Потому что это tекст, который нам говорит о том, что обетование исполнилось. Que Lucas dijo, detrás de mí viene uno que es superior que yo, él, Jesús, os bautizará con el Espíritu Santo. О котором, обетование, о котором говорил Иоанн Креститель, что идущий за мной, он сильнее меня, он, то есть Иисус, будет крестить вас Святым Духом. Vale, en el papel que tenéis, que esto es de color verde, ahí ven todos los versículos donde esta promesa, ¿sí?, está predicada. Да. И на бумажке, которая у вас есть, там, то, что в зеленом цвете, там приведены все тексты, все стихи, которые говорят, где проповедано, кто проповедовал это обетование. Esta promesa, el profeta que la profetizó fue Joel. Это обетование, пророк, который упоминает об этом обетовании, Иоил. Esto es como dijo en el libro de los Hechos, ¿qué dice Pablo en su predicación? Lo que dijo el profeta Joel. Да, это то, что Петр говорит в своей проповеди, дальше в этой же главе, что как сказано в книге Иоиля, Versículo пророка 16, Иоиля, capítulo 2, versículo 16 en adelante. с 16 и дальше стиха в этой же главе. Ahí dice, Pedro dice, como dijo el profeta Joel, que en los postreros días derramará de su espíritu. Vale, esta es la promesa que se está cumpliendo, que la profetizó Joel. Тогда это те слова, которые говорит Петр, что в последние дни Бог говорит, что изольет. Это именно то обетование, о котором Петр здесь говорит, что о нем пророчествовал Иоиль. Amén. Аминь. La predicó Juan el Bautista. Проповедовал о нем Иоанн Креститель. Sí. No, sí. Sí. Entonces, esta experiencia la profetizó Joel. Тогда об этом опыте пророчествовал Иоиль. Nos la predicó a nosotros Juan el Bautista y Jesús. О нем нам проповедовали Иоанн Креститель и Иисус. El que viene detrás de mí, él os bautizará. Идущий за мною, он вас будет крестить. Esta la realizó Jesús Реализовал ее Иисус, para incluirnos en el Espíritu, чтобы поместить нас в Духа, para que seamos hombres espirituales. чтобы мы стали духовными людьми. Entonces, en este día de Pentecostés, todos los que estaban recibieron la promesa que profetizó Joel. Тогда, в день Пятидесятницы, все, которые там были, они получили то обетование, о котором пророчествовал Иоиль, Que predicó Juan el Bautista о котором проповедовал Иоанн Креститель y Jesús, и Иисус. ¿sí? Y el autor de esta promesa era Jesús. И автор этого обетования – это Иисус. Vale. Aquí Pedro Хорошо, здесь Петр, también estaba dentro de los да, 120. он тоже был в числе 120. Vale. Хорошо, Pasamos la hoja. перелистываем страницу. ¿Sí? Nos dice la primera predicación de Pedro. И начинается первая проповедь Петра. Ahí nos dice Pedro lleno del Espíritu. Здесь не говорится, что Петр исполненный Духом. Él predicó, Он проповедовал. no pone Pedro lleno del Espíritu. Здесь не написано, что Петр, исполнившись Духом, Pero aún así, но и даже несмотря на это, ¿tuvo resultado la predicación? проповедь имела свой результат. Pero no pone que Pedro lleno del Espíritu. Но не написано, что Петр, исполненный Духом. Pedro había sido bautizado en el Espíritu. Петр был крещен Духом. ¿Sí? Да? Y ahora dice que
bautizado en el Espíritu, И теперь здесь говорится, что крещенный Духом, él entró en un ámbito он уже вошел в такую сферу, donde predica да, в которой он проповедует con autoridad. с властью. Aquí no dice que estaba lleno del Espíritu. Здесь не написано, что он исполненный Духом. Capítulo 3, 3 глава, versículo 1. 1 стих. Ahí Pedro cura a un cojo. В этой истории Петр исцеляет хромого. ¿Pone ahí que él estaba lleno del Espíritu? Написано разве, что он был исполнен Духом? No. Нет. Entonces, Pedro pudo predicar Тогда, получается, Петр мог и проповедовать, y pudo sanar и мог исцелять, con la base que él tenía. да, основываясь на том, что у него было. Porque él había sido escogido no simplemente para ser salvo. Потому что он был избран не только для того, чтобы быть спасенным. Él fue escogido para servir, para tener ministerio. Он был избран для того, чтобы служить и иметь служение. Antes de recibir esta promesa, И прежде чем он получил это обетование, Pedro no hizo grandes cosas. Петр ничего великого не совершал. Sí. ¿Sabes qué hicieron? Да, знаешь, Echaron что fuera сделали? demonios Они изгоняли демонов en el nombre de Jesús. по имени Иисуса. ¿Sí? Да. Esto sí lo hicieron. Это они Pero lo сделали. hizo Andrés también. Но и Андрей тоже это делал. Y Juan también lo hizo. И Иоанн это Y сделал. 70. И 70 No solo других, 12. не только 12, 70 70 en la palabra, en el nombre de Jesús. да, по слову во имя Иисуса. ¿Sí? Ahora aquí Pedro está actuando bajo el ámbito del Espíritu en él. Теперь Петр вот здесь уже действует под влиянием вот этой сферы влияния Духа в нем. Ahora aquí Cristo no puede decir la palabra porque Cristo no estaba ya. Aquí estamos en el ámbito del Espíritu. Здесь уже получается, что Христос не говорит никакого слова. Здесь не слово Христа, здесь уже сфера влияния Духа. ¿Sí? Да? Aún así Pedro Но и несмотря на это, Петр predica, проповедует, se arrepiente, каются люди, sana исцеляет a un cojo. хромого. Vamos al capítulo 4. 4 глава. ¿Qué pasa en el capítulo 4? Что происходит в 4 главе? En el capítulo 4 Pedro, viendo las autoridades lo que él hacía, Да, здесь уже 4 глава. Власти, видя то, что Петр делал, ¿sí? да, Y le arrestaron. они его взяли под стражу Le dijeron, ven aquí. и сказали, ну-ка иди сюда. ¿Qué es eso lo que estás haciendo? Да, что это такое? Что ты делаешь? Entonces, él, versículo 8, capítulo 4, versículo 8, 8 стих 4 главы. ¿qué dice? Что написано? Петр, исполнившись Lleno Духа, del Espíritu. исполнившись Духа, ¿Sí? да, Lleno del Espíritu. O исполнившись sea, Духа. ¿qué vemos aquí? Тогда что здесь перед Pedro нами? Петр, ha tenido esta segunda experiencia, bautizado en el Espíritu. да, он уже имеет этот второй опыт крещения в Духе, Predica, se arrepiente en 3000. проповедует и кается 3000 Sana a людей, un cojo. исцеляет Y хромого, ahora está delante de las autoridades. и теперь он перед властями. Para esta situación, Для этой ситуации Pedro es lleno, hispaniense, cambia el cuadro. Петр уже, он, да, получает вот это вот исполнение. ¿Entiendes? Понимаешь? Entonces, para una situación, él es. Да, получается, что для некой ситуации он исполнен. Para hablar con las autoridades, la Biblia nos dice que él lleno habló a las autoridades. Да. И для того, чтобы говорить перед властями, Библия нам говорит, что он для этого был исполнен. Pero él sanó al cojo y la Biblia no nos dice que él estaba lleno. Но исцеляя хромого, Библия нам не говорит о том, что он был Él исполнен. predicó y se arrepintieron 3000, la Biblia no nos dijo que estaba lleno. Да, он проповедовал и покаялось 3000 человек. Библия нам не говорит о том, что он был исполнен. ¿Ven la diferencia? Видите разницу? ¿Sí? Да? Esto puede pasar muchas veces. Вот это вот положение, оно может происходить очень часто, Esto- много раз. Es un mandato. Это и повеление. ¿Sí? Да? Bautismo en el Espíritu Крещение в Духе es un estatus. – это статус, положение. ¿Entiendes? Понимаешь? Son cosas diferentes. Это разные вещи. Con el cristianismo, Крещение, con el cristianismo expiatorio. ¿Qué dice la Biblia? а крещение Святого Духа, что говорит Библия? Esperar la promesa. Ожидайте обетования. Recibiréis poder. Вы примете силу. Capítulo 1, versículo 8, el libro de los Hechos. 1 глава, 8 стих.
деяний. Y me seréis testigos И будете мне свидетелями en Samaria, en Judea y hasta en el confines de la tierra. в Иерусалиме, в Иудее, в Самарии и даже до края земли. Amén. Аминь. Estúdiatelo. Изучай это. Estúdiatelo. Изучай это. Porque si no lo entiendes, Потому что если ты этого не понимаешь, posiblemente tu mente te dice que tú tienes todo. то, возможно, твой разум тебе говорит, что у тебя все есть. Pero tu ejemplo Но твой пример, no habla de esa manera. да, он не говорит таким образом, не заявляет об этом, Porque no hay características. потому что нет характеристик. Entonces, estúdiatelo. Тогда изучай это, Trata de captar la diferencia. да, постарайся уловить эту разницу. ¿Sí? Да? Busca que la promesa sea amén en ti. Ищи того, чтобы вот это обетование стало аминь в тебе. ¿Sí? Да? Y que las llenuras И чтобы вот эти вот исполнения, te acompañen en tu caminar. они бы тебя сопровождали на твоем пути. Amén. Аминь. Pues que Dios lo bendiga. Пусть Бог вас благословит. Señor, ayúdanos. Господь, помоги нам. Ayúdanos a entender los misterios, Señor, que tu palabra en sí contiene. Помоги нам понять эти тайны, которые само Слово Твое в себе заключает. Ayúdanos, Señor, a acomodar lo espiritual a lo espiritual. Помоги нам, Господь, применять духовное к духовному. Abre nuestra mente, abre nuestro corazón, Señor. Открой наш разум и открой наше сердце. Haz una verdad en nosotros de todas estas cosas que tratamos con anhelo, Señor, de explicarlas y cuánto más, Señor, queremos tener experiencias. Сделай так, чтобы то, что мы стараемся с огромным желанием объяснить, стало истинным и подлинным в нас, Господь. Дай нам уразуметь это. Ayúdanos a tener estas experiencias que tuvieron estas personas en la primera iglesia, Señor. Помоги нам, Господь, иметь те же самые опыты, которые имели люди ранней церкви, христиане ранней церкви. Señor, ayúdanos a poner el libro de los Hechos, Señor, como la primera iglesia que tú quieres que sea repetida por todos nosotros, Señor. Помоги нам, Господь, применить книгу Деяний, как и в ранней церкви, которую Ты хочешь, чтобы она в течение всей нашей жизни повторялась и повторялась. En el nombre de Cristo te lo pedimos. Просим Тебя во имя Иисуса Христа. Amén. Аминь. Hermanos, ha sido Bratья, una bendición. это было благословение. Así que ahora hay que estudiar, aprender estas cosas. Тогда теперь нужно изучать, учить эти вещи. Yo creo que está suficientemente claro И я считаю, что все достаточно ясно. entre primera y segunda experiencia. Да, все ясно проведено между первым и вторым опытом. Creo que también está muy claro entre un hombre que está lleno del Espíritu, que tiene sabiduría, que tiene entendimiento, que tiene maravillas. И я думаю, что очень очевидна вот эта разница, когда ты видишь человека, который исполнен мудрости, который исполнен этими чудесами. Yo creo que hay una diferencia grande. Да, я считаю, что есть огромная разница. ¿Sí? Да. Estando en esa posición, И находясь в этом положении, ¿sí? да, Dios aún así quiere llenarte, Бог все равно хочет еще тебя наполнять, para que tengas la capacidad que necesitas para el momento oportuno. для того, чтобы у тебя была нужная способность в подходящий момент. Amén. Аминь. Por eso, Efesios Поэтому Ефесянам
Sed llenos. Исполняйтесь. Ahí pone un ejemplo. Там приводится пример. No Не, sed llenos. а исполняйтесь. Claro, tú puedes decir, no, nosotros no bebemos, Понятно, ты можешь сказать, мы же не пьем. entonces nosotros estamos llenos, Тогда мы, значит, мы исполнены, porque no bebemos. потому что мы не пьем. No. Нет. Ahí está diciendo, menos de ti, Там говорится о том, что меньше от тебя, больше от больше от Jesús. Иисуса. Es lo que está diciendo ese versículo. Вот что, о чем говорит этот стих. ¿Sí? Menos lo que piensas que tienes, Меньше menos, твоих мыслей, menos tus comeduras de coco, меньше, menos tus incapacidades, menos tus pecados, меньше твоих грехов, твоих способностей, твоих вот этих заморочек, más а больше llenuras. исполнения. Amén. Аминь. Eso es un mandato, Это повеление, eso no es una promesa, это не обетование, eso es un mandato это повеление, que tú y yo которое ты и я recibimos. получили. Llénate, Наполняйся. como lo haces. Как тебе это делать? Как ты это делаешь? Si quieres ser fuerte, Если хочешь быть сильным, hay que ir al gimnasio. нужно идти в спортзал. Si no, no vas a ser fuerte. В противном случае сильным не станешь. ¿Sí? Да? Si quieres estar lleno, Если хочешь быть наполненным, tienes que dedicarte. тебе нужно посвятить себя этому. Amén. Аминь. Aquí el problema, ¿sabes cuál es? Здесь проблема, знаешь, какая? Si yo te pongo esta botella no está llena, ¿verdad? Например, эта бутылка, она же не переполнена, не наполнена. ¿Sí o no? Да или нет? No está llena. Она не наполнена. Ahora la vamos a llenar. А сейчас мы ее наполним. ¿Está llena? Она сейчас наполнена? ¿Tú lo ves que está llena? Ты видишь, что она наполнена? Yo también. Я тоже. ¿Sí? Да? Esto es un punto de llenura. Это один из пунктов наполнения. Si yo te cojo un globo, Если я, например, возьму надувной шар, ¿sí? да, Tiene esta medida, и у него вот такой вот объем, ¿sí? да, ¿Está lleno? он полный, No lo sabes. не знаешь. Si tú coges y haces, Значит, ты возьмешь и еще туда вдунешь, entra más. туда еще помещается. Entra más. Еще ¿Tú помещается. podrás saber cuando está lleno el globo? Можешь ли ты знать, когда наполнится наконец шар или нет? No. Нет. Tú a ti te miras como una botella. Ты себя видишь как бутылку. Yo estoy bien. Я хорошо. ¿Sí? Да? Eso te impedirá que él sople. Тогда это тебе помешает, чтобы он, да, думал. ¿Sí? Да? Nunca te veas así. Никогда не смотри на себя таким. Esto es orgullo. Это гордость. Esto es dejar, cuando te ves así, es dejar de caminar. Cuando te ves así, es dejar de buscar. Cuando te ves así, es que ya lo has alcanzado. Estás casi en la perfección bajo tu entendimiento. Когда ты видишь себя в таком положении, это значит, что ты уже перестал идти, ты перестал искать, ты уже видишь себя почти совершенным в своем собственном разуме. Cuando tú eres un globo, Когда ты как воздушный шар, надувной шар, nunca sabes cuando estás lleno. ты никогда не знаешь, когда ты наполнен. Amén. Аминь. Pero otros ven maravillas. Но другие видят чудеса. Esta es la diferencia en la práctica. Да, вот какая на практике видна разница. Por eso que me gustaría que entendierais esta parte. Поэтому мне бы хотелось очень, чтобы вы поняли эти две части. Esto es teoría, Это теория. pero si tú no puedes entender esto, difícilmente puedas pedir correctamente. Но если ты это не поймешь как следует, то ты и просить как следует не сможешь. Amén. Аминь. Dios lo guarde. Бог вас сохранит.